«Багровый пик» — это классический готический роман, и это, по сути, вековая история о том, как молодая девушка влюбляется и едет в далекую, разрушенную резиденцию, где раскрывает секреты прошлого своего избранника. Призраки существуют. Я это знаю. Призрак моей матери. Американский фильм ужасов «Багровый пик» режиссера Гильермо дель Торо создан на основе классического готического романа. У Эдит с ранних лет есть одна особенность – девочка способна слышать и видеть призраков. В юном возрасте Эдит потеряла свою маму, та умерла от холеры. Но покойная мать не оставляет девочку в покое. Она приходит к Эдит с предупреждением. Дитя мое, когда придет время, остерегайся багрового пика. Предупреждение от призрака. Но ребенок пока не понимает, в чем смысл этого предостережения. Исполнителя главной роли Тома Хиддлстона спрашивают, чего зрителям ожидать от фильма. Думаю, что зрителям стоит ожидать от «Багрового пика» истории о любви и истории о призраках. Призраки приходят из секретов прошлого, где любовь была разбита и похоронена. Так что история любви и история призраков переплетаются. Слишком жуткая атмосфера «Багрового пика» и шокирующие сцены, способные напугать даже самого подготовленного зрителя, вызвали волну недовольства выпускающей студии, которая опасалась, что прокатный рейтинг сильно ограничит возможную аудиторию и плохо скажется на кассовой судьбе фильма. После отказа Дель Торо облегчить свое кино и закончить историю хэппи-эндом, чиновники студии Universal остановили финансирование, заморозили проект. Пробудиться «Багровому пику» удалось лишь спустя 8 лет, когда создатели нашли неслабонервных спонсоров. Yes, it's absolutely fully really nice, incredible, detailed interior. This is the biggest set I've ever been in my life. Эдит мечтает о карьере писательницы. Ее отец, состоятельный предприниматель, души не чает в своей единственной дочери и поддерживает все ее начинания. В конторе своего отца Эдит знакомится с баронетом Томасом Шарпом. Простите, что отвлек. У меня встреча с мистером Картером Эвереттом Кушингом. Сэр Томас Шарп, баронет. Он скоро будет, сэр. Настоящий ужас во всех моих рассказах – это люди, а не призраки, или то, как могут выглядеть призраки. Одновременно страшно и то, и другое, но настоящий ужас исходит от человека. Все это идет вразрез со всем, что вы обычно видите в жанре ужасов. Мистер Шарп проявляет интерес к творчеству юной писательницы. Но это ведь роман, я не ошибся? Он мой. Призраки. Ну, это лишь метафора, на самом деле... Всегда увлекался этой темой. Там, откуда я родом, к призракам относятся серьезно. С самого начала знакомства между Томасом и Эдит возникает взаимная симпатия. Вижу, вы уже познакомились с моей дочерью. Сэр Томас живет в Англии, в своем родовом поместье, и предлагает всем красную глину для изготовления кирпича. Он даже разработал собственный механизм для ее добычи. Одна незадача – у него нет денег, и он прибыл в Америку, чтобы найти инвесторов. А у вас есть
Настоящее. Пока нет, сэр, но при должном финансировании это... Так, значит, у вас есть лишь игрушка и красивые слова? Но богатые господа, Мистер Кушинг, в том числе мистер Кушинг, отец Эдит, отказываются финансировать его идею. It's an amazing piece of work by many, many people. Фильм Гильермо дель Торо. «Багровый пик». Вечером отец Эдит отправляется на прием, а девушка остается дома, так как не особо любит светские вечеринки. И тут ее праздное одиночество прерывается визитом призрака, который снова напоминает о багровом пике. Багрового пика. Призраки вынуждены показаться для того, чтобы помочь Эдит, так что я не мог сделать их злыми. Но я все же должен был сделать их жуткими. И для удобства первый призрак не имел языка, у второго была сломана шея, и, наконец, ее мать могла говорить. The second ghost has a broken neck. Я решил сделать призраков физически видимыми для актеров на площадке. Я не хотел, чтобы актеры взаимодействовали с теннисным мячиком, помеченным крестом. Кто здесь? Что вам нужно? Багрового пика. Простите, мисс. А еще через минуту на пороге появляется сэр Томас Шарп собственной персоной. Сэр Томас Шарп за дверью. Томас Шарп. мне отчаянно нужна ваша помощь. Помощь в чем? Мисс Кушинг, во-первых, с языком. Я британец и очень плохо говорю по-американски. Зачем вам оставаться здесь? Одной. Сэр Томас – галантный кавалер и интересный человек, и он очень быстро очаровывает Эдит. Это леди Люсиль Шарп, моя сестра. Рада познакомиться, мисс Кушинг. Леди и джентльмены, прошу вас расступиться. Баронет желает показать, как танцевать вальс в европейском стиле. Сэр, зачем вы это делаете? Я всегда закрываю глаза на то, чего не хочу замечать. Это многое упрощает. Но я не хочу их закрывать. Хочу запомнить каждый миг. Неожиданный поворот, вам не кажется? Согласен. Отец девушки замечает интерес Шарпа к его дочери, а также то, что девушка отвечает ему взаимностью. Мистер Кушинг испытывает тревогу за свою дочь. Ему очень не нравится этот сомнительный баронет, но он не может понять причину своей антипатии. Чтобы развеять либо подтвердить свои сомнения относительно этого человека, отец Эдит обращается к услугам детективов. Некий джентльмен и его сестра. Постарайтесь разузнать о них. Они кажутся очень странными. Жду результата. Как можно скорее. Эдит приходит в гости к другу семьи Алану Макмайклу, который давно влюблен в нее. Девушка узнает, что Алан, так же, как и она, очень увлечен призраками. Называется «Скрытое изображение». Эти образы людей, которых уже давно нет среди живых. Но не все могут их увидеть. Эдит, я понимаю твой искренний интерес к Шарпам, но ради собственного блага будь осторожна. Это единственное, о чем я прошу. Возможно, мы начинаем что-то замечать лишь когда приходит время. Причина, по которой я взялся играть Томаса Шарпа, была в том, что когда я в первый раз прочитал это, я увидел героя, тянутого в очень темные поступки, темную материю. Ты точно в этом уверен?
Не думаю, что это правильный выбор. Она слишком молода, совсем дитя, Томас. Люсиль, я уже все объяснил. Мне нужно кольцо. Кольцо мое. Мне оно дорого. Обязательно верни. Тогда надейся, чтобы я преуспел. Только надежда у нас осталась. Все получится. Ты не должен в себе сомневаться. Интуиция не подвела мистера Кушинга. Детектив сообщает ужасную тайну, связанную с семейством Шарпов. Недавно дочь спросила меня, почему я вас так искренне не взлюбил. В тот момент у меня не нашлось ответа, сэр, но теперь он есть. Вот этот документ. Он все расставил по местам. Она знает? Нет. Но я обязательно скажу, и если это поможет быстрее, отправить вас обратно домой. Он предлагает брату и сестре деньги и при этом ставит условия. Мне пора. Томас Уезжать. должен разбить Эдит сердце и покинуть их город навсегда. Вы уезжаете. Я советую вам вернуться к призракам и фантазиям. И поскорее. Вы ничего не знаете о сердце человека, о любви или о боли, вызванной ею. Вы лишь избалованное дитя. Актерам, сыгравшим в фильме, были созданы потрясающие костюмы. Кейт Хоули, художник по костюмам, делится секретами создания образов для фильма и впечатлениями от сотрудничества с Гильермо Дель Торо. «Я обожаю хорроры и готические сказки», — говорит Хоули. «Мне очень близка и понятна эта эстетика. Ну и, конечно же, интересен сам сюжет. Мне потребовался месяц для изучения темы, так сказать, личного расследования, на основе которого я собрала и смогла сделать эскизы. За сбором материала и созданием эскизов последовали 5 месяцев изготовления костюмов и 3 месяца съемок. В процессе подготовки мы с Дель Торо отсмотрели множество картин викторианской эпохи, изучили творчество художников периода символизма. Мужские и женские костюмы были в основном сшиты вручную и украшены вышивками, на которые мастера потратили много часов. Одна из основных вещей, которые я усвоила при работе с Гильермо, заключается в том, что он воспринимает одежду как часть архитектуры. Для него важно, чтобы на крупных планах то, что до этого было заметно в окружении, превращалось в элементы костюмов. Одежда является неотъемлемой частью атмосферы. Цвет, фактура, материалы настолько же важны для истории Дель Торо, как и ракурс камеры, свет и реплики актеров. Мы очень много обсуждали наших главных героев, символизм их образов, признает Хоули. Эдит, юная и амбициозная писательница из Буффало, олицетворяет собой благополучие нового мира и будущее. Это яркая, но хрупкая бабочка, очарованная романтизмом и таинственностью старого поместья. Люсиль – порождение этого дома. Сложно представить себе более разительный контраст с миром Эдит, объясняет Хоули. Все это отражено в багровом бальном платье Люсиль, символе багрового пика в Буффало. Узор на спине платьев Люсиль, на который постоянно приходится фокус камеры, напоминал человеческий позвоночник. Это подчеркивает ее связь с домом. Мы как бы создаем визуальный язык, некий символический цветовой код, так что каждая деталь в фильме – часть этого кода. На платье Люсиль, например, можно заметить сплетающиеся ветви, покрытые листвой, желуди. Это символы осени, за которой следует зима, пора умирания. На платье Эдит как будто бы цветут цветы и порхают бабочки. Цветы – это символ плодородия, противоположного смерти. Когда Эдит влюбляется в англичанина сэра Томаса Шарпа, на ее платье начинают расти цветы. Элементы одежды выгодно подчеркивают детали образов и повествования. Это главный результат сотрудничества Хоули и Дель Торо. Томас сознается Эдит, что разорвать с ней отношения его вынудил отец девушки, поскольку считает его неподходящей партией для своей дочери. Люсиль уехала одна. Нас просто вынуждают уехать.
то мое сердце перестанет биться, и я умру. А вы забудете обо мне. Никогда. В то же время кто-то жестоко расправляется с отцом Эдит. Патологоанатом, осмотревший тело мистера Кушинга, предположил, что произошел несчастный случай, так как пожилой господин мог подскользнуться. Мистера Кушинга похоронили, так и не узнав правды. Теперь ничто не мешает Эдит выйти замуж за своего любимого и отправиться в Англию в поместье Аллердейл. Большинство таких фильмов заканчивается тем, что темный, мрачный господин на самом деле оказывается невинным, и потом они женятся. И я хотел, чтобы они полюбили друг друга, несмотря на то, что он сделал. Но ужас начинается после свадьбы, а не заканчивается. Обычно в конце фильма все счастливы, их обсыпают рисом. Но я сказал: нет, нет, сейчас все только начнется. Боже мой, сколько же здесь комнат. Я не знаю. Я покажу, где твоя комната. Поместье очень впечатляет Эдит, и не в лучшем смысле. Огромный дом стоит посреди пустоши. Вокруг на десятки миль нет ни одной живой души. Величественный замок еще хранит былую красоту, но, увы, разваливается на глазах. На стенах плесень, в нежилых комнатах запустение, в крыше холла огромная дыра, через которую медленно падает то ли пепел, то ли листва, то ли снег. Сам дом стоит над шахтой, поэтому глина сочится через половицы, а строение медленно погружается в грунт. Нравится моя мастерская? Она чудесна. Но самое удивительное, Значит, Томас мы безумно хотим- любит этот дом. Он буквально одержим им. Еще одна его страсть – машина, которая должна добывать красную глину. Нам надо успеть до зимы. Иначе придется остановиться, и поместье снова назовут Багровым пиком. Что ты сказал? Багровый пик. Так его называют. Руда, содержащаяся в глине, выходит на поверхность и окрашивает снег в красный цвет. Поэтому Багровый пик. По задумке Дель Торо, особняк в картине должен был стать полноценным действующим лицом, воплощающим старинное зло, с которым приходится столкнуться главной героине. В своем интервью режиссер даже сравнил здание с живым организмом, находящимся на грани распада. Чтобы операторы могли выстраивать сцены с максимальной точностью, дизайнеры сначала смоделировали здание целиком в 3D, и только потом создатели декораций начали строительство. It's an amazing piece of work by many, many people. I wanted to get the feeling when you walked in the door, you weren't sure yet. Они вдохновились готической архитектурой, но никогда не копировали элементы замков и поместьй полностью. Поместье пугает Эдит. Непонятные посторонние звуки, сочащаяся со стен из-под половиц красная глина, так похожая на кровь. Она незримо чувствует чье-то присутствие. Но самое страшное,
Она видит окровавленных призраков, которые пытаются ее о чем-то предупредить. Режиссер очень ревностно подошел к созданию готического хоррора, приложив все усилия, чтобы фильм не распадался на отдельные пугающие сцены, а был средоточением непроходящего атмосферного ужаса. Нам нужно поговорить. Но, Эдит, сейчас не время. Люсиль в доме, она Нет, я поможет не тебе хочу во говорить всем. с ней. Мне надо поговорить с тобой. Хорошо, в чем дело? Скажи, в вашем доме кто-нибудь умирал? Эдит, особняку уже сотни лет. Многие его жильцы отправились на тот свет. Я имею в виду странные смерти, насильственные. Эдит, сейчас неподходящее время. По ночам девушке снятся кошмары. Она просыпается в страхе, но никогда не находит рядом своего мужа. Томас вечно отсутствует по ночам. Ее настораживает нежелание Люсиль сделать для нее дубликаты ключей от дома, а также запрет спускаться на первый этаж. Состояние Эдит постепенно ухудшается. Она кашляет кровью и слабеет. Моя дорогая Энола. Энола? Эдит находит в подвале сундук с монограммой Эша и крадет у Люсиль ключ с гравировкой Энола. В сундуке она находит конверты и старый граммофон с восковыми цилиндрами. На конвертах указаны имена других женщин, живших в городах, где Шарп в прошлом искал спонсоров для своего проекта добычи уникальной красной глины. А записи открывают ей, что Томас Шарп был не единожды женат в прошлом. Эдит узнает из записей Энолы, одной из предыдущих жен, что Шарпам нужны только деньги. Они хотят отравить ее, подсыпая яд в чай. Эдит понимает, что тоже попалась в ловушку. Как только переведут деньги из Америки, ее убьют. Если кто-нибудь их найдет, отрава в их чае. Акшн! Я должна выбраться отсюда. В то же самое время Алан Макмайкл ведет собственное расследование гибели отца Эдит. Потребовалось много времени, чтобы достать эту газету. Это чудовищно, скажу я вам. Очень жаль, доктор. Все, что я успел сделать до трагедии в клубе, передать Кушингу этот гражданский Он документ. находит компрометирующую информацию о Томасе и Люсиль Шарп и тотчас же отправляется в поместье, чтобы рассказать Эдит правду. Томас и Люсиль Шарп. Камберленд, Англия, сэр. Спасибо. Ночью Эдит видит окровавленный призрак девушки с младенцем на руках. Твое имя Энола Шоти. Скажи, чего ты хочешь от меня? Призрак указывает на комнату, войдя в которую Эдит наблюдает сцену инцеста между Томасом и его сестрой Люсиль. Девушка пытается бежать, но Люсиль срывает с пальца невестки кольцо и сталкивает ее с лестницы. There's a point in the film where Lucille pushes Edith from this balcony.
he falls to the floor. And we shot it all live. We shot it with, we had a stunt team and a wire rig and immaculate stunt women. Without moving the crane, and action. That's like... Wow. Okay? Jessica and Mia shot their stuff up there, and I was on this landing here watching it all go down. It would make you jump. It's really shocking. Like, I know there are the 3 others, but this is the most violent thing I've ever seen. Yeah. Don't do it, Lucille! Someone's at the door! The wires were coming through the ceiling. It was one of the most extraordinary stunts I've ever seen because Mia did an acrobatic fall, flipped over and landed where the arrow is on the floor. 3, 2, 1, action! Эдит падает, ломает ногу и теряет сознание. В этот момент в дом стучит Алан Макмайкл. Очнувшись позже, Эдит видит перед собой Алана. Постарайся не двигаться. Она очень больна, бредила и упала с лестницы. Она говорила со мной. Я не позволю им причинить тебе вред. Он рассказывает ей в присутствии Шарпов все, что узнал. Леди Беатрис Шарп Маленькая была жестоко Люсиль убита убила в своей свою ванне. мать тесаком в ванне после того, как увидела, Одним ударом чем ей они с расковыряли братом голову занимаются в детской. Но виновных Никто так и не тогда не нашли. поверил, что к убийству доме могут никого быть не было причастны в тот двое детей. Люсиль двоих отправили в психиатрическую Правда была слишком лечебницу, ужасна, а чтобы Томаса поверить. в частный пансион. Через несколько лет они снова вернулись в поместье, Вам тогда было ранее только разоренное 12 лет. их После отцом-тираном, допросов полиции и нас находящееся отправили в в закрытый плачевном пансион. состоянии. А насчет Люсиль, Пара она срочно старше, нуждалась в ее история не деньгах, столь ясна. и Томас был вынужден Монастырская школа находить Швейцарии, богатых как одиноких писали девушек я с думаю, личными это была проблемами, больница для душевнобольных. жениться на них, а Люсиль после получения денег Мы с их Эдит сейчас убивала. же уходим. Алан и Эдит пытаются покинуть поместье. Удастся ли им это? Ведь другим жертвам баронетов Шарп еще ни разу не удавалось покинуть Багровый пик живыми. Ты должен это сделать. Заморать свои руки. Вы просто чудовище! Вы оба безумные! Смешно. Это последнее, что сказала наша мать перед смертью. И ты считала себя писательницей. Все эти призраки. У женщин, которых мы находили в Лондоне, Эдинбурге, Милане. Америке. Да, и в Америке. У них было то, что нам нужно. Деньги, разбитые мечты и покойные родственники. Никто их не искал. Убийство из милосердия. Весь этот ужас. Ради чего? Денег? Чтобы сохранить поместье, шахты и положение в обществе? Браки заключались ради наследства. А ужас... Ужас был во имя любви. Сильное чувство толкает на безумные поступки. Жестокие. Полные боли и отчаяния. Такая любовь выжигает, калечит тебя. Выворачивает наизнанку. Да, это чудовищная любовь. Она превращает людей в монстров. «Багровый пик» стал в карьере Гильермо дель Торо настоящим проектом-долгостроем. Первый приблизительный сценарий готического хоррора режиссер написал еще за 9 лет до съемок в соавторстве с каннским лауреатом Мэтью Робинсоном, но экранизировать его не удалось. Автор просто не мог найти денег на фильм. Кроме того, сказывалась и его занятость другими проектами. За это время сценарий претерпел значительные изменения, которые продолжили вноситься даже после начала съемок. С первыми рецензентами «Багровому пику» повезло. Ими стали непререкаемые авторитеты в жанре ужаса Стивен Кинг и его сын Джо Хилл. Побывав на предпоказе фильма,
Оба остались в полнейшем восторге, а Кинг поспешил поделиться впечатлениями от картины у себя в Твиттере. Эффективно и невероятно страшно. Two, three, four. You need to go through the fourth one. Okay. So it could be like. Я никогда тебя не забуду. Призраки существуют. И я это знаю. Томас Хиддлстон приглашает всех в резиденцию Томаса и Люсиль Шарп. То, что вы видите здесь, исчезнет завтра, поэтому это последний шанс увидеть эти впечатляющие декорации. Декорации простираются на 3 или 4 этажа, и они сделаны самыми изысканными деталями, которые я когда-либо видел. Это готическая сказка, и у вас есть сверхъестественные элементы, у вас есть очень сильная романтическая история, и у вас есть разрушающийся особняк, который как бы является отдельным персонажем фильма. Здесь вы видите семейный герб Шарпов, который гласит: «Смерть побеждает все». Не уступает бесценным произведениям искусства и парадный портрет леди Беатрис Шарп, висящий в большом зале, которую маленькая Люсиль убила тесаком в ванне, когда та застукала своих детей за занятием инцестом. Хозяйка поместья зорко следит за своими владениями и всеми, кто обитает в них. На ее пальце родовое кольцо Шарпов. Гильермо дель Торо определенно великий мистификатор. Готическая романтика в современном кинематографе является чем-то особенным и неповторимым, и его способности создавать истории о сверхъестественном кажутся невероятными. Входить в этот дом было как проходить сквозь портал в другой мир, созданный для нас. Так странно было приезжать в студию в Торонто, которая совершенно не отличается от других таких же студий, и попадать в абсолютно достоверное английское поместье, где есть водопровод, работающий лифт, а с потолка падают листья и сыпется снег. На возведение трехэтажного особняка ушло 9 месяцев. Несмотря на важность дома, затрату больших сил и времени, по завершении съемок он был разрушен.